Всем здравия! Сегодня вот такая вот Bosch Wash and Dry Max 5. У нас она была недавно, не она, но такая же, да, только там у нас были другие проблемы. Здесь проблема у нас вот в чем. Слыхали? Вот, то есть тут у нас умирают подшипники, но это возраст, ничего с этим не поделаешь. То есть для начала мы ее разберем, доберемся до бака, до подшипников, и потом уже будем какие-то меры дальше предпринимать. Крестовинку сняли. Вот так вот он у нас выглядит. Видите, вот, собственно говоря, смазочка у нас пошла уже пешеэротическая. Водичка делает свое черное дело. Но в целом вроде бы вал у нас нормальный. Владимир, как эксперт, что скажешь? Нормальный вал? Не знаю, посмотреть. Да, конечно, здесь четко. Отлично. Никаких вопросов нет. Это технологические вырезы. Нет, все нормально, все пойдет. Вот так вот. Вот она, водичка. Вроде, да, видели, подшипник такой красивый, но вода у нас прошла все-таки, и один подшипник четко затопило прям уже. Это все. Какой? 306 подшипник. Да. Здоровые, да, такие лошади. Офигеть. 206 и 306, офигеть. Ну что, подшипнички сняли. Все как бы тут у нас чистенько, хорошо, красиво. Вот, сейчас эти вот все вещи до конца мы вытираем и ставим новые подшипники. Вот так вот с помощью специального запрессовщика подшипники устанавливаются в крестовину. В принципе, точно таким же образом они устанавливаются и в бак. Но вот тут вот ключевой момент как раз именно в наличии специнструмента, в наличии вот этого вот запрессовщика, выпрессовщика. Потому что если ну, не пользоваться им, а лупить по подшипнику молотком, там, зубилом, как некоторые мастера делают, ну не некоторые, а многие, я бы сказал, у нас может в результате вот что получиться. Вот смотрите, у нас на подшипнике есть, собственно говоря, две таких вот обоймы, да, внешняя и внутренняя. И вот тут вот находится сепаратор как раз с шариками или с роликами, неважно. И у вас зубило может соскочить, и бум, по сепаратору, соответственно, нарушается нормальный ход у шариков. И в результате ваши подшипники долго не проходят. Вот для чего, собственно, и служит специально вот этот инструмент, для чего нужно все-таки делать это профессионально. Поэтому я, опять же, не стал этого делать самостоятельно, потому что я не имею вот этого инструма и, конечно, не имею огромного количества места, да, для того, чтобы эти дела все делать. А на дому у клиента выносить ему подшипники зубилом, ну, ребят, это не камильфо. Вот, может... Все, подшипник на месте, установлен, новый, красивый, крутится, да, без всяких изъянов, без всяких сколов. То есть, ну, мы его запрессовывали, они забивали туда. То есть, у нас тут никаких коцок нет, все на месте, все как положено. Все по фэншую. Оба подшипника установлены. Все, сейчас установим сальник и будем устанавливать крестовину на место. Вот новый сальник, а вот старый сальник. Вы чувствуете разницу. То есть, ну, они одинаковые, просто видите, этот новый, у него все эти юбки отжаты нормально, а этот уже свое отработал, у него все прижалось, такой более плоский. Но они одинаковые, да, то есть этот сейчас разопрет, он тоже станет примерно такой формы, только будет держать у нас, соответственно, влагу, потому что новый и пластичный, а этот все, этот труп. Вот она отжимает, не гудит, как самолет на взлет идущий. Все у нее хорошо, и надеюсь, это хорошо у нее продлится как можно дольше. Все, если видео понравилось, подписывайтесь на канал, расскажите про это видео своим друзьям.
Вот, это поможет мне в его развитии. Всем спасибо за просмотр. Отличного дня.